Дорогие ну это просто невероятное видео. Я так благодарю Господа за церковь, за пастырей, что они учат нас вот этой культуре и вот этой верности. В настоящем мир, мире никто не научит верности. В мире научат изменять, это норма заводить любовников, любовниц ходить направо и налево, за всема, зажиматься, обниматься и тому подобное. Но почему так в мире происходит? Потому что в мире господствует дух вот этого блуда. И это не просто что-то такое, ой, блуд, подумаешь. Из-за этого духа происходят и аборты, убийства, разводы, побои, самоубийства, когда кто-то кому-то изменяет у человека психика неадекватна, то и самоубийства происходят. Детская порнография э, распространена везде. Проституция, рабство, педофилия. Из-за этого господствующего духа блуда. Люди надавились порнухи и думают, о, это отношения. А на самом деле это просто фантастика. А реально верность, в дана Богом между мужем и женой, меня это восхищает.